Представители знака зодиака Весы. Весы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп, неделя с 15 по 21 января. Давайте узнаем подсказки карт. Будем реалистами, конечно, любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из нас. Но я так надеюсь, что какие-то подсказки вы получите. У нас сегодня новая колода Таро языческих кошек. На мой взгляд, кошки самые обычные, но прорисовка этих карт, которые действительно помогает свою ситуацию переложить вот на этот общий прогноз и словно подсказку прочувствовать, потому что на карте прорисовано как будто либо действие, либо бездействие, но, несомненно, есть вот та составляющая, которую мы можем словно просчитать на пару шагов вперед, какой-то альтернативный вариант развития событий. По крайней мере, я на это надеюсь, а также, что мы с вами проведем приятное время. Первую карту, которую мы с вами достанем, мои дорогие весы, что в разрезе этой недели будет для вас важно? Или это будет ваш приоритет? Или общий фон, как настроение? Чему вы отдадите предпочтение, вот лично вы? Или что вокруг вас? Что важно знать? Неожиданности? Или чего не избежать? С чем вы столкнетесь? Чему сейчас не время или что может помешать, по мнению карт? А что вам будет помогать? Что вас будет радовать? Давайте достанем карту «Что скрыто?». И по основным сферам жизни достанем тоже 3 карты. Посмотрим энергетику. Дела, работа, бизнес. Энергия денег на неделю. И как карты видят личную жизнь для вас, мои дорогие весы. Что же важно? Тяжело. Правда. Усталость будет. Или для кого-то из вас какой-то режим многозадачности, как будто надо успеть везде и всюду. Или, знаете, мои дорогие весы, это вы кому-то могли прежде пообещать свою помощь или, ну, какое-то содействие, а тут у вас еще может закрутиться какая-то ваша история личная. Может быть, она как напрямую с личной жизнью связана, или она с работой будет связана. Но как будто есть свои вопросы, а есть еще что-то, которое тоже надо сделать. И вот нам показан, посмотрите, кот, который несет эти 10 жезлов и несет к такому дому. Зачем они коту эти 10 жезлов? А он как будто даже перевязанный, буквально примотали к нему эти 10 жезлов. И он такой вот уставший, буквально плетется. И мог бы он без этих жезлов вполне идти. Усталость будет, поэтому режим труда и отдыха нам в первую очередь советует карта. Не бери на себя какой-то бесконечный, ну, ворох обязанностей, или не ставь себя самого или саму в ту ситуацию, как будто или в то состояние, когда ты не успеваешь передохнуть. Уставшие люди делают ошибки, помните об этом. И как будто по карте-то и говорят, что мы не должны сами про себя забыть. Может быть, про наши амбиции, честолюбивые планы или про нашу личную жизнь. Мы не должны себя поставить на второе место, а на первое место чьи-то интересы или вот какая-то многозадачность. Конечно, по этой карте есть такое значение всегда, что нам как будто будет достаточно физических сил буквально эту вязанку дотащить. Но, видимо, вопрос целесообразности, а нужно ли во всем участвовать? Может быть, вы сами себе будете задавать. Может быть, как раз вам и захочется, мои дорогие весы, в чем-то поставить точку, словно сбросить вот этот груз забот. Иначе вы сами можете понимать, меня на все или на всех просто не хватит. Неожиданности. А в неожиданностях у вас как раз очень хороший период по заработкам. Одна из лучших карт в колоде на деньги и на работу. 6 пентаклей. И здесь действительно, как и получение денег, как вообще удачный период как раз для себя самого, самой. Сделать что-то очень важное. Но, кстати, карта-то и тоже где-то добавляет значение. Десятки жезлов и говорит, первое, про помощь деньгами. У вас могут просить неожиданно. Дай мне долг, одолжи денег. И здесь есть такой момент, что денег в долг не даем, иначе завтра сами можем остаться
с какой-то вдруг проблемой, когда нам деньги понадобились, а долг нам не вернули. Здесь больше ориентир на какую-то победу именно в материальной сфере или успешное решение каких-то финансовых вопросов. Конечно, для кого-то из вас это может быть просто какие-то согласования в банках или вот когда вы не знали, каким образом зарабатывать деньги. То есть где, в какой, на чем, например, остановить свой выбор, каким образом теперь будут ко мне приходить деньги. Может быть, вы работали на двух работах, и одну вы не могли бросить по какой-то одной причине, потому что, может быть, она вам нравится, а вторая, она более денежная, но не придает вам какого-то вдохновения. Вы здесь можете оказаться на выборе, потому что я уже не тяну, и придется делать выбор как раз в сторону денег. Для кого-то так. Или вы встанете перед фактом, что мне нужно зарабатывать деньги, а та работа, которая у меня есть на сегодняшний день, она мне не приносит должного эквивалента. И здесь тогда как раз уйти вот от того, что вы тратите впустую свои силы, и может быть в неожиданностях как способ, возможность найти ту работу, которая как раз в финансах вас больше устроит. Может быть и такой вариант, у каждого по-своему. Чему сейчас не время? Вы знаете, сомневаться. Сомневаться или устраивать какую-то философию, или думать, что пройдет время и как-то само вот разберется, отстроится, или какой-то вопрос решится, или надеяться на кого-то, надеяться на призрачную дачу, или думать, что у меня не получится, в себе сомневаться. Кстати, вот это точно не время. Или думать, что какая-то прежняя, может быть, история, которая закончилась со знаком минус, и теперь будет так же, мне интуиция это подсказывает. Тут вообще ни разу не про интуицию. Здесь как будто нужно отталкиваться в эту неделю больше от какой-то конкретики, жезлы и пентакли. А вот какие-то глубокомысленные рассуждения или ненужная философия, мы сами себя словно запутаем. По крайней мере, карта Луна. Не время сомнений, не время тому, что мы надеемся, да, вот когда-то выглянет солнце, и все для нас станет на свои места. Мы попросту сидим и чего-то ждем. Не время. Что будет помогать? Рационализм, логика. Когда мы действительно ищем информацию, пытаемся разобраться и оценить как свои возможности, так и перспективы. Есть какая-то, знаете, истина, она одна, и ваша задача ее найти. Может быть, у кого-то это будет просто как вам сделали предложение по работе, или есть возможность, или вы будете искать, или еще какая-то, или какое-либо дело, которое вам тоже тогда нужно прояснить. Для кого-то из вас это у нас паш мечей может означать еще и как помощь, да, помогает, когда вы подкрепляете себя, допустим, знаниями в юридическом плане, как оформить лучше тот или иной документ, как обустроить то или иное дело, когда вы, не надеясь на удачу и не ожидая какой-то, ну, что вот провидение поможет или манна с неба, вдруг, да, вот как-то так свершится, или удачное стечение обстоятельств. Нет, надеемся сами на себя и на какую-то правду, и на какую-то конкретику, логику, и абсолютно ни разу не про эмоции. Еще одна карта, которая говорит, что как раз тут не до эмоций, ну и где-то не до предчувствий. Тут нужно уметь видеть, что же есть на самом деле. Мои дорогие весы, вы как раз, ваша стихия воздух, когда лучше избавиться от этого ментального мусора и правильно так вот здраво оценить, что же есть на данный момент и каковы мои перспективы. И тогда вам это помогает. Или найти нужную информацию, если вам какое-то предложение приходит. Как будто тут тоже не надо просчитаться. Тут ведь могут обещаниями какими-то вас словно кормить. Или говорить, ну вот мы сейчас начинаем, допустим, да, и у нас пока будет, ну вот так какой-то период нужно потерпеть. Или денег будет поменьше, а вот потом, вот приблизительно такая ситуация, тут на потом мы тоже не надеемся. Как и в прошлое, как будто мы
не заглядываем, прошлого уже не существует, так и будущее, оно тоже туманно. Вот что есть на данный момент, вот от этого отталкиваемся. Ну и где-то себя не нарушаем закон или подкрепляем как будто свою уверенность недостающей информации мы ее находим. Может быть, посредством интернета, кто знает, может быть, с людьми поговорим. Ну, то есть какое-то здравое такое решение, оно тоже для вас помогает. Что скрыто? По девятке мечей нам как раз и говорят о том, что не нужно устраивать себе где-то глубокую философию и не нужно оборачиваться отчасти каким-то прежним своим сомнением, страхом. Правда, от чего-то, видимо, есть возможность, риск отказаться или подумать, что ну нет, я не справлюсь с каким-то делом, у меня может быть недостаточно профессионализма или у меня недостаточно опыта, ведь это карта внутренних страхов. Мы можем ошибиться с чем-то. Поэтому, может быть, паш мечей выпадает и говорят, ты лучше найди конкретную информацию, оцени правильно обстановку, но не устраивай себе эту глубокую философию. Поэтому пока по аркану Луна и говорят, что тут даже интуиция ни при чем на этой неделе нет. Вот тут надо быть настолько дважды реалистом, прагматиком, чтобы что-то не упустить. Ведь на кону какая-то победа и именно финансового плана. Или решить какой-то финансовый вопрос. Или способах заработках тоже определиться. И отчасти нам говорят, уставшие люди делают ошибки, где-то усталость, она тоже нас, и так правда, человек устроен психологически. Мы из-за усталости, для того, чтобы принять решение какое-то, нас как будто отправляет, ну вот так, наверное, наш мозг работает, он будет нас отправлять в какой-то прежней ситуации. А она-то не имеет сейчас никакого значения. Нам вперед как будто нужно идти. Нам нужно что-то просчитать. Поэтому как и отдыхайте, мои дорогие, так и не устраивайте себе какой-то глубокой философии. Дела, работа, бизнес, давайте посмотрим. Ну, вот будьте сами собой. В первую очередь, ваша стихия воздух, и вы как раз умеете принимать правильные решения, быть реалистом, быть логиком. Дела, работа, бизнес. Тут как и получить новую должность, так и для себя вообще что-то по работе, как и договориться, так и какую-то перспективу себе наметить, какой-то прогресс. Прекрасное время, ведь это ваша карта все же выпадает. И эта карта королева мечей. Она умеет видеть то, что есть по факту, но умеет собой не рисковать. Она умеет как раз сказать «нет», когда это нужно, или от чего-то так красиво отказаться. Она умеет быть беспристрастной. Да, она умеет быть холодной. Но, видимо, для вас вот это хладнокровие на неделе с 15 по 21 совершенно необходимо, чтобы не промахнуться в какой-то финансовой ситуации. Или это так или иначе связано, откуда к вам приходят деньги. С другой стороны, может быть такой момент, когда вы будете обращаться в высокие инстанции, согласовывать какие-то документы, но быть, значит, отдохнувшим, чтобы правильно выстроить концепцию разговора, чтобы быть услышанным, чтобы какое-то ваше дело у вас на 100% получилось. Поэтому быть реалистом, правда. Финансы, хотя нам сказали, и финансы будут, но собой не рисковать. 15-й старший аркан, мои дорогие, вот так вот он выглядит. И, конечно, если мы говорим о дьяволе, это два значения проигрываются: страсть и деньги. И у нас как раз позиция денег. Кто-то из вас получает деньги, и даже если какие-то крупные деньги, как гонорар, например, если вы работник творческой профессии, который задерживался, он тут к вам приходит. Для кого-то из вас могут быть и по отношениям страстные какие-то отношения, когда вам захочется, может быть, сделать какой-то вау, красивый подарок. Тогда я вам сразу скажу, ну точно не на этой неделе. И вообще с деньгами быть аккуратным, не делать ничего чересчур. По 15-му аркану он как раз нас и ловит, как будто на какое-то желание что-либо осуществить. И по части игр и азарта, вот этому на 1000% в это время или в эту неделю, но лучше даже и близко не рисковать. Не надеяться на его величество успех или, как я уже сказала, что нам повезет. Нет, тут как раз 15-й аркан может сыграть злую шутку. Деньги как будто будут, но есть и риск, как будто пришли и ушли.
С другой стороны, если это проигрывается через отношения, для кого-то это может просто означать, правда, как подарок от человека, которого я узнал относительно недавно. И вы будете думать тоже тут, насколько, почему был сделан такой подарок. У меня есть, кстати, видео на канале «Что вам по судьбе?». Там серия видео, можете перейти в плейлист и посмотреть, сообразно планетарным событиям, что же ждет каждый знак зодиака в январе, 11 января. Волшебное новолуние. И вопросы личной жизни для кого-то из вас могут проиграться очень активно. Это означает, что та история ваша личная, может быть, вы встречались или познакомились недавно, или, может быть, и прежде, уже давно, но тоже либо отношения где-то так застряли, стали на паузу. И здесь вдруг человек начинает проявлять какую-то активность. Человек заинтересуется вами, захочет с вами дружить, познакомиться поближе. Это можете быть вы сами тоже, мои дорогие весы. Это не для кого, не для всех проиграется, но для кого-то это может быть очень активно. И вот эти самые подарки, или я хочу этого человека словно привязать к себе, вот тут будьте так аккуратны. Как и в вашем отношении, если вам захочется красивый жест такой финансовый сделать, как будто этому не время и не место, так и с другой стороны, если вам делают какие-то дорогие подарки, ну тоже можно переосмыслить. Кто знает, что будет дальше. То есть есть какая-то история. И эта история, кстати, может иметь продолжение. Для кого-то, правда, вот эти вопросы страсти, где-то финансов, может закрутить в такой вихрь, водоворот. Но, видимо, головы терять не стоит. Быть реалистом дважды, мои дорогие. Но и не устраивать себе какой-то сеанс обдумывания каких-то прежних наших ошибок, но и где-то на крючок не попасться, это тоже будет для вас важно. Но для кого-то к 24 числу, как раз когда у нас будет в знаке Козерога две гендерные планеты Марс и Венера находиться, какая-то личная история, любовная история может получить продолжение и как предложение руки и сердца либо вам, либо вы кому-то будете делать. И такое тоже у кого-то может быть. И вот этот вот 15-й аркан может как раз об этом свидетельствовать. Давайте мы посмотрим как раз личную жизнь. Но здесь вот прям не важно даже что. Посмотрите, карта Солнца. У вас очень удачный период, мои дорогие весы. Не прошляпьте, несмотря на это Солнце. Для вас нужно быть реалистами. Может быть, карма такая, да, вот как мы говорим, вроде солнца, но хочется расслабиться, вроде деньги есть, вроде какой-то и азарт есть, вроде бы и складывается-то, ведь это карта удачи, карта счастья, а нам говорят, а вот не время с собой рисковать, не время азартным играм, не время финансами своими рисковать, не время своим статусом рисковать. Вот здесь нужно все держать под контролем. Еще раз возвращаюсь к этой фразе: быть реалистом, логиком, прагматиком, мои дорогие. Вот, видимо, для вас на этой неделе не расслабишься. А хотеться, мои дорогие, будет. Но у вас сейчас тот период, когда козыри в руках. Тогда, когда удача на пороге. Но ведь так не будет бесконечно, понимаете? Это какой-то период нашей жизни, который нам дает возможности. И от наших действий, как мы правильно провзаимодействуем с услышанной новостью, или как мы приложим вот те усилия, когда мы чувствуем, что да, я могу сейчас что-то осуществить. Либо мы вступим в какой-то режим многозадачности и распылим свою энергию в никуда, либо для себя просто, вот знаете, так целенаправленно поставим цель, и мы ее тогда решим. И у вас как будто для этого все перспективы. Для кого-то карта Солнца может вот именно о какой-то истории счастливой в личной жизни говорить, а для кого-то это будет означать, может быть, удачное стечение обстоятельств по работе, по деньгам. Или ваши какие-то честолюбивые планы, которые тоже каким-то образом, видимо, на этой неделе продвигаются вперед и именно в том направлении, которое вам в последующем понравится. Вообще, это карта выбора правильного направления. Есть сомнения у вас как и Луна, так и Солнце. Есть и какой-то выбор, он присутствует. Но если мы говорим про Солнце,
Это вот выбор того направления, который где-то до середины 24 года. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.